Так, пойдем за водичкой. Опять сумочка и с пакетом. Я думаю, ручей там не перемерз. Так что сейчас водички наберем, ведерочку. Да, очень скользко, конечно. Саня упал. Тут вообще можно так навернуться. Вроде грязь сверху, а под грязью замерзшая земля. Ноги так и поедут. Так. О, ручей какой сильный. Ручей вообще. Летом такого не было. Он как вшивует. Хотел показать. Ну прямо он оттуда из-под земли идет. Он как бушует. Вообще бесподобно. Вода чистоган. Чистейшая. И впадает в речку Волну. Балабонов первый еще называется. Так что все прекрасно. Так, водички принес. Иди водички. Балабоновского ручейка чистенький.
Вот хорошую ты елочку валишь, только ее не завалишь. Надо ее комель отводить назад и вытаскивать. Сейчас вдвоем поможем. О. Блин, хороша вода. О, драл. О. О, иди из розничка. Она даже не такая холодная, как лимонад. О. Фу. Ну, давай. Чайка попьем с балабоновской водичкой с ручейка. Пока костер разводить не будем, пока так, на горелочке. О. Ну еще, наверное, нет? Хватит? Полную котелочку. Ага, отлично. Как раз реку горячего попить. Так. Ну-ка, заправляй. А у тебя пьеза все не работает? Ага. Ну, Ну-ка, аккуратненько. горелочка хорошая. О, Все, будем ждать. Отлично. Выживаем как можем, да, как ты говоришь? да. Вот. Свежезамороженную рыбку сделали. Так. Где у нас ножичек? Солью пересыпали, снежком. Снежок только выпал сегодня. Сами были свидетелями. Вот сейчас с сольцей. Схватится. Так, что у нас рыба какая была? Ясь. Ясь. Ясь или жерех. Непонятно, что там было. Наверное, гибрид какой-то. Рыба. Вот сейчас просолилась со снегом. И будем пробовать. Так. Так, а это у нас чаек кипит тут. Осталось чуть-чуть, да? Ладно. Ну что, выживаем потихоньку. Рыбку. В снегу вся. Ну-ка давай, бери-ка вилочку, которую я тебе сделал, фирменную. Картошечку. Опа. Картошечку. Еще тепленькая. О. Так, как ощущение? Уже. Свежепоймана, еще только плавала Да. несколько минут назад. Так, ну ладно, надо мне тоже начинать есть, а то я могу проворонить самое вкусное. Лепота. Так. Шиёк отходит. Ой. Вот если я почистил, а мне нет, да? О, прямо со снегом. Вот это рецептик. Главное, чтобы снежок только что выпал. Да? Свежий был. Свежий. Обалдеть. Грибовасу привет. Джон Кругеру. Скоро нам закипит. О, прямо вообще, глянь, весь в снегу кусочек. Да, плохие солдатские эти котелки. Рыба круглая, объемная, да, быстрее бы закипела. Ну, за неимением лучшего. Да. В планах у нас есть, конечно,
купить котелки нормальные. От солдатских пора отказываться. Не, большие котелки нормальные есть. Я еще кусочек с твоего разрешения. Не вопрос. Такое ощущение, как будто в соли все, да? На самом деле это снег. Ну, тучи ходят вокруг. Может еще снег выпасть. То солнце, то снег. То солнце, то снег. Ну, конечно, все закипело. Да. Март месяц тут хочу. На, еще один кусочек. Обалденно. Ну ты батончик прилично взял на суточке. Чай обобьемся мы с тобой. Как бы завтра проснуться. Будем выживать. Ладно, у нас еще впереди шашлыки по плану из курятины, правда, замаринованные. Такая бодеечка. Будем пробовать, Колбаски что у нас охотничьи. получилось. Колбаски пожарим. Чайка попьем. Лепота. Ножичек, конечно, высший класс. Все ножи, там, морок, доры. Не, ножик этот мне отец мой подарил давно еще. Я с ним уже, наверное, лет 20, наверное, хожу. Дело в том, что он был вначале полный такой, вот до сюда вот был. Широкий клинок был. А потом я лунку вот так вот крутанул, и здесь было откусано. И мне пришлось его заточить вот так. Когда Женька маленькая была, я ей сказал, что у меня щука откусила ножик. Ну ничего, еще вот и форма не потерялась. А так, да, вот прямо кусок такой был, раскрошенный. Как по лунке провел, замерзший. Конечно, я с тех пор так не делаю. Не, надо еще кусочек. Кусочек. Дура. О, настоялась. Петерок не дает чайнику закипеть. Да? Может загородить его? Закипел? Нет, вот он уже с мужиками собрался. Я не очень. Ну, давай я за компанию. Обязательно. Картошечка еще теплая. Ну, только из дома, это я микроволновки ее сделал. Поэтому можно есть так пока. Да, рассчитываем еще на приезд одного товарища. Прибудет, не прибудет, под вопросом. Это Андрей, который нас довозил. Не, у кого Который меня довозил. кого довозили, кто сам добирался. Да, да. На мотоциклете. Я еще кусочек съем. О. Рыба сделана, называется сугудай. Сугудай. Угу. Свежее мороженое. Туда я еще один кусочек. Просто объедение. Приятного аппетита всем.
Конечно, хорошо, что снежок выпал. Такой бы вкусной рыбы не получилось бы. Да. Прелесть. О. Так, ну что, теперь чайку. Да. Так, сегодня первый раз разводим костер с помощью огнива. Ну, может, конечно, кто-то профессионал, но в нашей практике это первый раз, да, Саря? Да. Поэтому получится, я думаю, получится. Сейчас будем смотреть, как это все выглядит. Стругани чуть. Стругани чуть. Так, что-то загорелось. Отлично. Глянь-ка у нас как. Давай. Ну все, теперь всегда будем брать огниво. Это, оказывается, все очень просто. Так. Полпинка, да? Да. Вот такая китайская штука. 300 рублей стоит. Надо будет рогатки делать, да, чтобы палочки ложить-то, чтобы не в руках держать. Ну что, идет? Идет. Дымок с огоньком. Сейчас шампура сделаем, конечно. Ну, давай по суше какие ломай. Такие коряги сгорят у нас. Сейчас угольков побольше. Для жару. А все сухое, нормально будет гореть. В принципе, я думаю, нам в любом месте можно костер разводить. Я думаю, с одной спички раньше разводил, но сейчас с одного кресала этого, да? О, пускай нравится. Ну, дыбки побольше пойдут. Давай-ка иди, чайка попьем теперь. Дубками, орешником для шашлычка. А там елка пойдет ход. О, 2 чирка и костер горит. Не, я думал сложнее разводить костер огнем. Оказывается, довольно-таки просто. Ну что, Наливай чайку. по кружечке. Запарился уже. О, купеческий. Весь разливаю, да? Ну да. Ну, как раз. Хорош. Ну вот до дырочек. Ну да. А это выпускай. Вот сюда повесим. Столик, конечно, универсальный у нас Высший класс. получился. Фу. С батончиком бутерброд. Приятного чаепития. С батончиком, с колбаской. О, я пока так. Да? Вкус Я тоже, я думал, вкуснятины чайной. О, ох, лепота.
Да, конечно, все можно, да, на природу брать. И лимонады, и кофе. Но чай надо брать обязательно. Чай это вещь. Потому что иной раз это так отлично. Чай бодрит. Ой, никакой кофе, лимонад не променяет чай. Сюда я поели с картошечкой. Полно, хорошо. О. Кружки наши специальными ручками, да, сделаны. Эти кружки боевые. Они прошли. Огонь прошли, они и воду, да. Конечно. Оптимальный вариант. Хочешь на костре. Она и кружка, и котелок. Да, да. Минимум, что сделать можно, это суп бомжовский заварить сюда, да? Да. А максимум на чайка. 600 грамм. Угу. И чаю заварить. И бомжарик запарить. О, костерик, с одного чирка. Блин, всегда теперь будем брать кресало, да? Интересно. Главное, у нас этот первый блин не комом получился. Не, ну я-то дома тренировался. Не, это не. Я первый раз развожу костер. Да? Я дома тренировался. С этой минуты начинаем пахнуть дымом. Дров завались. В метрах речка. Это можно, да, повесить, попил чайка. Да, не раз мешает. на столик кружечку повесил. Да, вот он. И допил через 5 минут. И за застольем не мешает, да. Да. А рыба мороженая еще, глянь какая. Сугудай. Ну, как раз температура, наверное, -1 сейчас, да, -2 может максимум. Вот так-то тепло. Снег не тает. Главное, там все в тучах. А там, глянь, небо какое, ни одного облачка. Мы, короче, на границе находимся. Был корешок у меня, Юрий Кратников. Он здесь утонул на Балабоновке. Ну, эпилепсия била. Вот с ним мы походы ходили. Тоже насчет этого. Ну, боялся ночевать в палатке, убегал с топором. Сейчас кто-то идет, я говорю, не ссы никого. Это опасно, такого иметь друга. Не, а потом забил эпилепсию. Мать умерла. Вот похоронен здесь Балабоновке на кладбище. Вот мы в походы ходили с ним. Первая лужа, вторая вот здесь вот пчелки, здесь вот ровно. С ночевками. Ой, не горяченького вышикло. Не, Так, вещь, сюда, вещь, сюда, хорошо. сюда вешу. О. Дерево возле палатки заваленное. Прямо рядом с палаткой стоит. Почти отличный шалаш можно сделать. Ну, у нас сегодня палатка, поэтому мы не заморачиваемся. А так, блин, лохар вообще прямо, глянь какое. Ветками обложил и все, ночуй. Так, тест ножовочки. Не фискас, а дрозд. Че, вот здесь вот посередочке, да? Да. Дерево мороженое. Нормально пилится. Сколько, наверное, минута, да, прошла, наверное.
ровненько. Ну там, где я рубил, тоже отпили. Ровненько, хорошо. Ну-ка. Ну ты выбрал побольше дерева. Ну погнилей. Она крепкая. Сухое. Зажимай на изгибе пилишь. Ну да. Надо подложить навес на какой-нибудь. А, сейчас уже можно прыгнуть, она сломается. Конечно. Рано ломать его. Давай ногой его. Да. Да пойдете же. Ну все, да. Ломай. Сейчас пилу поберем. Так, ну-ка. Все. Готово. Наша природа тоже по-своему прекрасна. Кто-то едет за туманом, а своего не замечает. А тут вот за околицу вышли. Красота. Последнюю мы с тобой поймали. Езя выловили. Хотел поправим, но пройдемся туда, пройдемся по берегу. О, солнце как светит прямо вообще. Вот это сказка. Ты без шапки смотрю. Солнышко светит. Вон там ручей, туда за водой ходили. А вон там, Вон видишь, там, вон. красиво так поворот туда влево. А, все куда-то едут за туманом, на природу посмотреть, а тут своей не видят.